Пылище там чуть-чуть, там, не знаю, железо вон полетело в воду, да и все. А на большой скорости двигался или нет? А кто тут определит? Вы же знаете, когда не сосредоточишь свое внимание на каком-то определенном кадре, правильно, ты же не будешь смотреть, если я в эту сторону смотрел, там, просто автоматически произошло все, бам-бам, и все. А водитель, говорят, БМВ пытался скрыться с места. А это никто не знает уже, здесь кипиш, тут никто не знает. Он не пытался, он скрылся. Он скрылся, а его, говорят, я Он приехал. скрылся, его догнали потом. Я А кто его догнал, не знаете? ГИБДДшник, милиция.